Дорога, конечно, не айс, скользко. Сегодня у нас 15 12 23 год, день. Едем от парикмахера. Супруга там наводила красоту. Ну, мы с Колей за компанию. Мы поели сосисок. Заехали на заправку. Френч-доги взяли, перекусили. Или сосиски в чести. Да, папа? Ну, это не совсем сосиска в тесте, это как бы френч-дог, папа тебе сказал, это называется френч-дог. Понял? На улице у нас минус 6. Ну, утром еще лужи были. А вчера вообще Дождь, дождь. снег. Представьте, вот это на все то, что я вам показывала, а еще пошел вечером дождь. Это было, конечно, жесть. Сейчас такой снег, он весь, ну, представьте, замерз такой весь. Ну, я на работу, полшестого, вода стояла, с крыш капала. Потом потихоньку минус, минус, минус. Сейчас минус 6. Ну, все как обычно. Нездраво я это говорю. Я это называю нездраво. Такое бывает. Так, дальше будет. Да? Лайки. Подписываемся. Привет, а мы в салоне. Смотрите, какие тут машины. Так, не надо, не пачкай. Не пачкай стекло. Болит. Ага, давай, я тебя вот так. Оля болеет машинками. Любитель, да, сынка? О, какие красивые, да? Угу. Что ты там увидел? Милый? Коленька рисует, да, сыночек? Чудика, Чудика. который несет подарки. Несет подарки на Новый год, да, сына? Ага, детка. Детка. Такой красивый чудик, да, сынок? Молодец, сыночек. Умница. Добрый вечер, наши дорогие подписчики, зрители нашего канала «Два ветврача». Вопрос, отвечаю на вопрос. На какой вопрос? Сейчас скажу. Бычок 3 месяца сломал ногу заднюю. Да, да. Что делать? Оставлять или не оставлять? Ну, во-первых, у вас практически вариантов нет. Вы же его продать не сможете. Убить тоже не сможете. Продаются гипс. Ну, правда, у меня там в лаборатории есть такая колбаска, гипс. Его полиэтилен убираем в воду, и он уже гипс на марле. Он готовый, да. Да, он уже готовый. Вы можете перебинтовать, и он застынет, да, чтобы меньше нагрузки было. Или так же само положить, ну, в виде, не палочек, а что-то зафиксировать, чтобы хотя бы он не так нагружал эту ногу. Как оно срастется, крыво, не крыво, да? Ну, как-то срастется, да. Но оно срастется. Задняя нога это не передняя. Вес говядины идет на передние ноги больше, да, грудь, вот это все, он давит передними. Задняя, ну, это когда там прыгает, да, нагрузка идет. То попробуйте забинтовать этим гипсом. Не так 2-3 Купите штуки, да, несколько, да. Но так, чтобы можно было потом и его же разрезать. Раз, да? чтобы, да, могли его снять. Меньше ему, ну, в принципе, вы меня поняли. У вас вариантов-то нету. Это один вопрос. Второй вопрос. Так, значит, добрый вечер, коллеги. Ага. Минус 45, мы вам сочувствуем. Так, добрый день, купили бычка, а он кашляет. Что ему можно проколоть? Сейчас ему месяц. Если проколоть, то
Проклятие антибиотика от респираторных заболеваний. Конкретно не буду вам говорить, потому что вы найдете, не найдете, а вы, ну, то, что есть у ветаптеки, да, то, что есть. Хоть амоксициллин, хоть окситетрациклин, да, это не ТОКС-200, но то, что у них есть, респираторка, да. Витаминчики, может, Ну, нужно. витаминчики, само собой, витамины и противовоспалительные, ну, хотя бы просто антибиотик от респираторного. Ну, лучше было бы, конечно, если кетопрофен они ему еще добавили. Или не надо? Или дорого будет? Ну, во-первых, поштучно, ну как поштучно, если они продают на шприцы, да, есть вот у нас в ветаптеке можно шприц купить там 20 кубиков того, или там 10 того, или еще что-то. Потому что лекарства действительно импортные, они дорогие, но они эффективнее. Тот же самый нитокс-200, я его не люблю. Он оставляет шишки, он тяжелый, сам препарат, да. А если взять импортный окситетрациклин, он даже и на цвет другой. Он помягче. И иголка должна быть поглубже, если это окситетрациклин. Амоксициллин, бициллин со стрептомицином, пенстреп. Ну, все что угодно, они широкого спектра действия и, естественно, с интервалом. Согласно инструкции, пролонгированного действия или нет. Через 48 часов или через 72 часа. Ну, то есть, да, надо обращать же внимание на то, что там написано. Так, доброе утро. Хотелось бы увидеть видео, как вы обезроживаете телят. Ну, это... Сегодня отел был, там один пациент есть. Дня через 2 я вам покажу. Ну, это, я думаю, в понедельник будет дело. Ну, да. Доброе утро. Какая порода коров у вас на ферме и продают ли там телочек? Что я вам скажу по поводу, ну, порода. В основном она, так как, наверное, и у вас везде, голштинизированная. Продажа телочек, ну, навряд ли, потому что телочек себе оставляют. Ну, я думаю, я не знаю, но я думаю, что нет. Это всегда проблема. Такая коровка и самим нужна. Ну, да. Потому что есть выбраковка, есть ремонтные стада и развивать, потому что отход он тоже есть. То плохо отелилась, то ногу сломала, то молока мало дает, то переболела маститом, не успели вылечить все. На 1, на 2 дойки доится. Их нужно менять, заменять, их нужно осеменить, получить плод. Ну, не так, знаете, хороший теленок в чьем-то сарае на Авито. Угу. Угу. Ай. Так, ну, в принципе, В принципе, наверное, и все. Мало задаете вопросов. Мало. да. Мало. Но я, конечно, все знать не могу. Вы меня простите. Так, тут у них уже свои дебаты, пусть они дебатируют между дебаты собой. это всегда хорошо. Да. Мне иногда нравится демагогия. А вообще я ее люблю. И поговорить люблю. У меня, как сын у меня говорит, папа, у меня есть всегда что сказать. Угу. Так. Значит, смотри, я тебе почитаю тут дуже заумные вопросы. Ну, я не думаю, что на них надо отвечать, потому что это демагогия. Но мне понравилось дальше развитие этого. Ход событий, да. Здравствуйте, Дима. Интересно мне про первотелок. Знаете почему? Давно я знала, что первых щенков от суки никогда не оставляли. В народе так было принято. А почему не знала? Или это не так? Народ же не обманешь. Первых телок никогда не оставляли на племя. Да?
Банк Молозева хранится 3 месяца, знак вопроса. Интересно, одна блогер рассказывала, что хранит полгода. Это правильно? Знак вопроса. Ну, это, понимаете, теория может быть у одних одна, у других другая. Это такое дело. Виктория, у вас действительно очень нужная, важная профессия, руки у вас золотые. Так, ну это все хорошо, спасибо за комплименты. Ага, значит, отвечает ей женщина на эти вопросы. Добрый день. Первотелки просто у них меньше телята, поэтому не хотят оставлять. Но некоторые ведь врачи рекомендуют брать от таких, потому что они от матери не наследуют маститы. От здоровой телки рождаются. Понятно, Дима? Ну, знаете, по маститам есть вакцины. Вот даже тема интересная, маститы. Мастивак, по-моему, и есть вакцина от мастита. Но если применять уже маточному поголовью, то тяжело оно помогает. Нужно телят вакцинировать. И там, по-моему, она раз в год, эта вакцина идет. Ну, обычно как от гриппа. Только вот мы теленку укололи раз в год. И еще раз укололи. А только на 3-й раз она уже мамкой стала и тоже получила вакцину по накоплению. Да? И уже меньше вероятности, что у нее будет мастит. А если сразу же дойных коров колоть и ждать чуда, ну, тут навряд ли. Так же самое, если выпаивать телочку маститным молоком сырым, то вот эта вот бацилла, она отлаживается как раз в паренхиме, в вымени еще у теленка и ждет своего часа. То молоко нужно пастеризировать, потом выпаивать. Вот это правильно. Ну, в общем, в принципе, на все вопросы, которые были по этому видео... Ну, по поводу собак, я хоть Мы и не знаем. собачник, если я не знаю, я вам скажу, я не знаю. Даже по логике вещей, да, я не голубями не занимаюсь, ни собаками, там, ну, я не заводчик какой-то. Ну да, оставляют от первой сути. Хотя вот у нас же Бера, она аж от первой, она один раз у них, в принципе, рожала. Сука это. Ну, смотрят генетику мамы, папы, да? Ну, фотографии там такие, что у мамы, что у папы, они красавцы были, они призеры. И получается, родословность у нашей Беры лучше, чем у ее мамы. Конечно. Потому что там папа хороший, да? Угу. Тут, я не знаю, честное слово. И еще какой-то вопрос был по поводу Молозева, 3 или 6 месяцев. Да. Понимаете, в какой-то степени ошибки нету. Но если разница в чем? В возможностях заложить в банк Молозева. Да. Если мало коров, то могут хранить и 6 месяцев. Если много коров телятся, у тебя есть выбор. И у тебя есть заложить туда лучше, чем оно у тебя есть. И ты понимаешь, что тебе проще выкинуть старое и заложить новое, но лучше. Всегда чем свежее, тем лучше. Но лучше придерживаться, конечно, чем свежее, тем лучше. Ну а если не хочется заморачиваться или еще что-то, или отбирать, смотреть, то можно просто поставить 6 месяцев и все. Ну все. Всем мира. Всем добра, душевного вам благополучия. Будьте здоровы и почаще улыбайтесь.